записывается. Я не понимаю, иногда записывается или нет. Друзья, всем привет! Мы с утра поехали в бассейн, потому что я хочу хотя бы раз в неделю ходить в бассейн. Думаю, получится. Надо вообще-то чаще, но хотя бы раз. Так, вот наш бассейн «Дельфин». У нас еще есть прямо около моего дома открыли бассейн «Аквамарин». Но так как я со своей коллегой езжу, нам сюда удобно. Она здесь рядом живет, и я потом пешечкой прогуляюсь до мамы. А в «Аквамарине» я еще не была ни разу, недавно открыли. Еще мы ездим там в Потючковский, еще бассейн есть. Соревнования какие? Ну, сейчас посмотрим, а то народу много. Вышла, искупалась, друзья. Всегда меня бассейн бодрит. Это наш стадион. Когда-то, когда я училась в школе, у нас здесь проходили соревнования. Как красиво торцы дома разукрасили. Ну, как разукрасили, нарисовали. Вот. И я полна опять сил энтузиазма. Больше всего, знаете, меня что добивает? Вот эти пакеты таскать с магазина. Вот когда в разводе и нет машины, вот эти пакеты просто меня убивают. Мне кажется, я постоянно с ними. И тащу что-то в дом, тащу как этот в норку. Кто? Белка, хомяк в норку. Кстати, вот я передохнуть встала. Вот здесь раньше была, вот это, видите, гора черная снега. Тут раньше такая классная беседка была полностью окутанная цветами, там лианами такими. Все снесли. Жалко. Я вам, кстати, сейчас оставлю фотку, покажу. Классная была. Сидели там. Может быть, людям надоело, что там сидят, бухают. Все мокрое. Пошла, я сейчас скину продукты и пойду на Валберис. У меня там сапоги пришли резиновые. Прям реально что-то я задолбалась с этими пакетами. Надо Маша тоже подтягивать, чтобы она таскала мне пакеты с продуктами. Так, сейчас покажу вам резиновые сапоги. Мне пришли белые, черные и серые. Склоняюсь к серым. Но они единственные не без носка, а белые и черные с носочком. Брала я серые сапожки резиновые, гантели и Полину новую коробку. Я бы всех подумала. Hello, hello. Не hello, а по-испанскому hola. Привет. Вот так. Сейчас кушать. Вот что я забрала с Валберис. Резиновые сапожки серые. У меня почти все серое. Я еще заказывала черные, но с носком, и белый с носком. Белый даже не стала мерить, потому что померила черный, точно такой же размер, 39. Но из-за того, что он там с теплым носком, я его надела, у меня нога даже не влезла. То есть с носком надо, ну, как не носок, ну, по сути, носок утепленный. Надо размера на 2 больше брать, то есть 41 надо было брать. Вот эти мне прям свободненькие, хорошо, сейчас померим. Ой, видите, она надевается без труда. И плюс тут место еще для обычного носка, ну даже для утепленного. А там они специальные у них. Поэтому у меня не налезли. Ну, знаете, на улице жарко. Хорошо, что я не утепленные взяла. Прикольно, да, серый с розовым цветом смотрится? Вот так вот у нас, потому что грязь, и я на работу хожу пешком.
стоит 922 рубля на Валберес. Еще мои котяточки, ребяточки прекрасны. Я с ночи, я постоянно снимаю влоги с ночи, я заговариваюсь. Я хотела сказать прекрасные женщины, девушки и мальчики, если меня смотрят, но вряд ли. Значит, я заказала себе гантели, еле их доперла, я не знаю, как я буду тренироваться с ними. Я что-то грубанула, по 2 килограмма. Я до этого вообще ни разу ничего такого не делала, надо было вообще по килограмму, ну максимум по 1,5. И вот такой коврик черный, все черное, потому что у меня тоже все черное. Ой, главное, душа светлая. Полный контроль над тренировкой. Нескользящий коврик – ваш инструмент для мощных тренировок. Ключевое слово «мощных», потому что у меня тяжелые гантели. Вот так, потому что я пока не знаю, когда я дойду вообще до тренажерного зала, если я дойду, у меня нет времени. Я на растяжку-то просто не знаю как. Вот когда я сейчас с бассейна устала, еще по магазинам за продуктами ходила, вот я сейчас поем, лягу спать, проснусь, мне надо приготовить, убраться и все. Ложиться спать мне завтра в день. А вот дома, ну хотя бы, знаете, начну хотя бы по 20 минут в день что-то делать, хоть что-то. Подтягивать мышцы-то свои. Мышцы свои, надо, хочу тень поймать. Тень. Сейчас покажу, что я купила. Какие продукты. Потратила что-то 2 с чем-то. И мне кажется, столько много купила. Сейчас. Что криво? Так, я потеряла карточку скидочную. Ну, накопительную бонусную Метрополис у нас в Кургане. Очень много на каждом шагу Метрополис. Сейчас ее снова купила, 10 рублей она стоит. На все про все я отдала 223. И мне кажется, я взяла кучу всего. Просто. И даже мясо. Видите? Сколько всяких сикоты. Вот мяско. Хочу сделать отбивные. Свиные отбивные. И рис пропаренный. Плов буду готовить. И такую овощную смесь по-деревенски надо заморозить. Сыр. Капуста, брокколи. Заморозку. Фруктики, гранаты, апельсины. И еще мандарины. И лимончик. И булочка-то шоколадная. И это Маша. И Маша вот такую штуку, типа капучино, она пьет. Кукурузы 2 банки, потому что я купила еще крабовые палочки, буду салат делать с огурцом. Огурцов там не было в Метрополисе. 2, значит, тунца натуральных для салата. Я хочу сделать мимозу вот с тунцом, поэтому я взяла картошечки немножко. У меня закончилась картошка, морковка есть. Сливочный творожный сыр на черный хлебушек, который вот только-только из тоста поджаренный. А в идеале еще надо рыбку красную сверху. И такой абрикосовый джем. Вот махеевский, вообще супер классный, вкусный, натуральнейший продукт. Разный. Взяла попробовать абрикосовый, до этого брали малину и клубнику. И тесто. Буду стряпать пиццу. Знаете с чем, друзья? И холст. Что-то так захотелось мятного холста. Сейчас буду стряпать пиццу Господи. С чем? С маринованными грибами. Мне мама дала маринованные грибы, они у меня стоят. И я раньше делала с груздями маринованными, солеными. Обалденная пицца. Ничего вообще лишнего туда не надо. Раскатываешь как пиццу. Вот это значит. Формочку. Постный майонезик. Немножко. Режешь грибочки. Много лука. И сверху сыр. И все кладешь запекаться. Но я грибочки, лук кладу запекаться, а потом сверху сыр, чтобы не сгорел в самом конце. Вот так, вообще обалденно. Но это с груздями я. Что? Это я с груздями так делала, а с маслятами еще не делала, буду пробовать. Ну, какая разница, грибы, есть грибы в Африке, грибы. Вот так. Еще хочу сегодня приготовить
Мимозу, я сказала, с тунцом. И все, дети у меня должны к маме поехать, потому что меня субботу и воскресенье я работаю. Ну все. Все, мои котята. Так, друзья, ничего не меняется. Я смотрю «Титанов». Смотрю «Титанов» и готовлю обед, ужин. У меня будут отбивные с грибами, сверху сыр. Сейчас сделаю сырники. И, как я и говорила, овощи на мимозу с тунцом. Я так есть хочу, сейчас гранат съем. Так, я сырники делаю только в духовке, без масла. Они у меня своеобразные такие. Пусть они не очень красивые, но вполне съедобные, особенно с джемом. Это я, это снова я. Это я готовлю всегда фартуки. Такие у меня чудо-сырнички. Чудо чудесное. Сырники от Татьянки. Я маленько, может быть, их проворонила, но ничего страшного. Вот одним зато можно наесться. Так, первая партия, это которая без грибов и без лука. Потому что грибы не все едят, просто кусок мяса и сыр. Потому что помидоры тоже не все едят. Как бы хоть помидорку, но нет. Дети вот у меня не едят помидоры. А тут у меня грибы с лучком. Это уже для второй потом порции. Я сделаю 3 больших отбивных с грибочками, с луком и сверху сыр. Еще, может, помидорку даже добавлю. Я-то все это ем. Ну вот, я же говорила. И 3 огромных куска с грибами, с лучком. Помидорку не буду ложить. Оно все даст воду и растечется. И сыр сверху. Все. И все. И спать буду я. А мимозу потом, когда посплю. Ой, какая я хозяюшка. Так вот, друзья, что получилось. Такие, ну как, почти с ладонь. Понимаете? И это тут не так много калорий. Здесь только мясо. Я все готовлю без масла. И тут майонеза нет. Грибы с луком я обжариваю на воде, они у меня тушатся. И сверху немного сыра. Вот так вот. Друзья, это божественно. Просто божественно. Я до этого сырники съела, так что я не голодная. Обычно этот человек голодный, он маленько неадекватный в своем вкусе. Но это очень вкусно. Ну, такое мясо надо готовить сразу, мне кажется. Если он в холодильнике полежит, не так будет вкусно. Смотрю «Титаны» до сих пор. Убралась, закинула стирку, приготовила. И надо мне немножко потом поспать. Вот так вот мои будни проходят постоянно. Все одно и то же. Но очень меня радует то, вот это состояние, когда ты все сделано, ты удовлетворена тем, что ты вот, машинка стирает. Вот я сейчас поставлю вас, если не поставлю. Маша шаурму купила. Думала, что ничего не будет дома. У тебя прям когда-то что-то вообще ничего не было? Что ты машешь головой? Нет, вообще, чтобы ничего. Когда вообще ничего, значит, ты картошку можешь пожарить. Салат. Позавчера я делала салат с курицей. С перцем. Там перца сладкого было немножко. Не сочиняй. Так, а что? А, кстати, за водой иди. Сейчас покушаешь и иди за водой. И она купила себе шаурму, а я приготовила столько всякой всякоты. Еще, знаешь, я еще салат буду делать. Я уже забыла, что салат буду делать. И это, что, вкусная шаурма? Не верю каждому зверю. И что я хотела сказать-то? Я же говорила про удовлетворение тем, что ты все, что ты запланировала, сделала. Я хотела в бассейн, я поехала, поплавала. Я прогулялась. Вот тут бассейн, потом сходим.
Маш, ну я говорю, ты вот шумишь. Да я доскажу, потом ты будешь шелустеть. Да и так вон машинка. Я вот не спала, с мысли вообще сбилась. И что я еще? Сходила по магазинам, кстати, там фруктики купила. Все убрала, между прочим. Ты сегодня будешь убираться. Ты дома останешься, будешь убираться в своей комнате. Все мыть. Я сегодня школу не иду. И что? И дома. Сегодня, значит, день у тебя чистоты. Все. Можешь. А то сейчас слюна уже у тебя бежит. Разрывай уже. Так доставай сюда на тарелку. Ты там порвалась, Ты доставай и разрежь. Да, давай покажем, как огромная шаурма. Да. Вот это вот она все хочет съесть одна, прикиньте. Ты что, как ну, ты да. Одна все это съешь? Кто? У тебя пост вроде нет. Я уже все не пощусь. Будешь? Я пощусь. Нет, у меня вот. Ну вот. Ладно. Духовно. Видишь, на тебя не кричу. Хотя у тебя срач такой. Нормально нет, там не надо. У тебя там художественный беспорядок. Творческий. Такой сильно-сильно пылью, запыленный. Да не надо. Творческий беспорядок. Недавно убиралась. Ты работаешь, ты откуда знаешь? Мы что вчера убирала? Ну, извините, я вижу. Так, друзья, вот я уже в своих новых сапожках. Просто не парюсь, иду ни о чем. Даже то, что здесь лужи кругом и грязь. Зачем мне париться, когда я в резиновых сапогах? Я уже в новой шапочке. Шапочке рыбака. Знаете, какая связь, что у меня шапочка рыбака? Потому что я в резиновых сапогах. Все, надо носить все. Не откладывать на потом. Потому что я, в общем, у меня была карта Метрополисовская. Я вам рассказывала, что у нас сеть супермаркетов продуктовых Метрополис. Бонусная есть, накопительная. Я, значит, копила эти бонусы, копила. И в итоге потеряла. И все. И куда бонусы делись? Никуда. Я стою сегодня на кассе и говорю, дайте мне новую карту. Теперь, говорю, я буду постоянно списывать. Надо жить сегодняшним днем. Поговорили с продавщицей, ну, с кассиршей. Она говорит, правильно, так и надо делать. Вот. На улице классно. Я прохожу наш прекраснейший замок, который я вижу из окна. И он ночью еще горит подсветка. Красиво. Потом покажу как-нибудь вам. Вот это у нас за Озерным. Ой, что это? Спортивный комплекс. И я хочу Полину с сентября дать сюда. Потому что она у меня плохо говорит. А ей уже в школу. Ей сейчас уже 7 лет. Но так как после сентября ей было 7 лет, исполнилось в декабре, то она вот сейчас еще годик походит в садик. И потом с сентября хочу сюда, чтобы она была спортсменка. И смотрите, дома строятся, да? Вот в идеале вообще здесь купить квартиру, чтобы ей вот так перешел через дорогу и спортивный комплекс Победа. Хочу, значит, у меня планы такие на нее. Пусть она будет заниматься сильно спортом и будет потом работать каким-нибудь фитнес-тренером. Вот так. Да даже в школе пусть физкультуру преподает. Сейчас очень много. Вообще тенденция такая идет на правильное питание, здоровый образ жизни, занятия спортом. И сейчас у нас даже в нашем Заозерном на каждом шагу уже спортивные клубы. Так что она может вполне и стать и фитнес-тренером, или каким-то фитнес-инструктором. Ну, в общем, тренерская работа. Если ее с детства сейчас отдать в спорт. Она, потому что у нее характер такой темперамент, такой боевой, она подвижная, она стрелец и активная девочка. Ей бы это пошло. И у нее не будет тогда какого-то комплекса, что она там будет плохо учиться из-за того, что что-то не получается у нее. Вот. Красавица будет спортсменка. Так, и вот школа. Вот этот дом. Вон там спорткомплекс. А вот тут школа.
в которую ходит Маша. Новая школа, очень много там учеников, но в этом минус. Не хватает учителей. Как-то они так плохо следят за ними, что ли, я не знаю. У нас такого не было. И поэтому Полина пойдет в другую школу поменьше. Около бабушки с дедушкой. Надеюсь, они будут уводить ее. Всегда буду снимать. Что я сегодня съела на ночь глядя, грубо говоря, барни. И сейчас нужно маленько намотать шаги. У меня, кстати, сегодня уже... Сейчас не могу. Ну-ка, сейчас сек. Ой, у меня 11 тысяч шагов. Так-то ничего. Ну я сегодня работала же еще с утра. Правда, тоненькая луна, как иголочка. У кого-то вечеринка. И обязательно, если это юбилей, тоже загорается. Типа, юбилей. Не говорят, сколько лет? Говорят, что именно в этот день рождения. Ты будешь завтра, послезавтра нырять-то? Почему? Почему закончился? Да, так тепло. Даже не тепло. Как тепло, холод такой. Смотри. О, ничего себе тогда. А как нырять теперь? Уже страшно нырять. И долбили ты этот лед, смотри, какой тонкий. Угу. Мне кажется, надо на качели еще раз сфотографироваться и все.